Так, встречайте, команда 11 друзей. Город Севастополь. Ваши аплодисменты. Итак, представьте, утро после дня Святого Валентина. Ксюша! Коля! Оксана! Э -э Саша! Ой, Витя! Ярослав. Встречаем команду КВН 11 друзей! Магнолиты выдавляем. В Нововолынску за минулую добу родилось 14 хлопчиков и 3 теляти. Питание, чи добре Пасху дому, тато? НОВОСТИ! В детском садике прикольно, но рано. Соседка сверху Тамара, последняя электричка. Если не смотреть соседка, последняя электричка. На шоу танцуют все, танцуют все у Кремленина, бо бревно. Папаха Чапаева попахивала красноармейцами. Молодой человек познакомится с девушкой 20-25 лет, которая в первую очередь ценит красоту душевную. Стас, 28 ног. А спонсор наших новостей – Клей Момент. Клей Момент! Мою голову тара тара там тара-тара-там. да на асфальте ты стоишь и ждешь. Тара-тара-там, тара-тара-там. Очередь. А кто крайний? Я. Я за вами. если честно, ни разу, ни разу, ни разу. такая красивая сегодня? Я... Леонид Черновецкий в новом кабинете себя чувствует, как не в своей тарелке. Чао, чао, газмодром, чао, чао. Леонид Михайлович, у нас эфир. Итак, мы в студии на передаче «Час мэра», и у нас первый звоночек. Алло. Тру -тру. Алло. Алло. Алло, я знаю ответ. 14 трехутники. Чау -чау -чау -чау. Спасибо. Чау -чау -чау. И сразу же следующий звоночек. Алло. Семь. Семь раз. Семь раз отмерь, один раз отрежь. Спасибо большое. Чао, да? госмадром. Чао, чао. И у нас сразу же последний же звоночек. Алон? Да-да. Это, наверное, вас. меня сын родился! Я тебя любила, Мишка. Я тебя любила, хоть ты и мартышка. Ведь я такая Думала, я крот Оказалась карась Как же ошиблась Ой, Ведь я такая Красивая сегодня ведь я... Да, Ксюша, все девушки как девушки А ты как молния шаровая Чувства. мы не тупоголовые курицы, которые вот это туда и сюда. Мы же имеем какие-то желания, силы, вы понимаете или